Кашель после долгих разговоров, что же делать? Если у вас начинается кашель, першение после того, как вы проговорили несколько минут, тогда в первую очередь, конечно же, лучше обращаться к терапевту. И терапевт вас уже направит, возможно, к лору, а возможно, к гастроэнтерологу, либо даже неврологу. Но если у вас все в порядке, но все равно есть кашель, тогда надо, конечно же, записываться на логопедические занятия для того, чтобы укреплять голосовые связки. Скажите мне, пожалуйста, а у вас часто бывает кашель после долгих разговоров? У меня, кстати, раньше было, когда я начинала работать логопедом, а сейчас нет.